Ну вот, на данном этапе стол выглядит вот так. Столешница еще не закрепленная, просто поставлена наверх. Вот буду клеить. Попробую вот эту кромку, торцы закрою. На ножки внизу прибью вот такие вот подпяточники. Планку укрепил. Все, покрасил я его в коричневый цвет. Вот так вот это выглядит. Ну, такая рабочая поверхность. Как раз по высоте мне хорошо, не нужно будет нагибаться. Вот. Ну, а так пока выглядит. Но столешницу буду уже прикручивать уже в комнате, потому что мы ее потом не занесем просто. Так, ладно, пока все. Ну вот сейчас пока так вот вверх ногами перевернутый, прибил я вот эти подпяточники. Вот здесь укрепил внизу доской, та, что идет до стенки. То есть убрал люфт, потому что он шатался из стороны в сторону. Я думал, что вот эта планка не будет, но, короче, пришлось добавить такую планку. Добавил вот здесь перекладину посередине. По столешнице поклеил кромку. Не знаю, видно, не видно. Кромку клеил утюгом. Излишки линейкой я так снимал. Не стал уже снимать. Так, ну пока все, надеюсь. Вот эти вот такие вот уголки. Это будет к ним столешница прикручивать по углам, видите, там. Так, ну хорошо, пока все. Ну вот, стол закончил. Мастерская понемногу обретает вид. Так, ковер я, кстати, уберу. Так, видите, у меня вот тут батарея идет на всю стену. Вот, чтобы меньше закрывало, я так оставил. Полку никакую не делал. Хотел полку сначала сделать тут, ну, чтобы меньше закрывало батарею. Это. Все, вот так вот. Посмотрю, может его сдвину туда до стенки. Может так и будет. Все, так, видно, не видно. Проклеено. Все, стол устойчиво, не шатается. Нормально. И по высоте как раз мне не надо горбиться над ним. Все, потом останется сделать вот тут лампу. Вот тут у меня вот такая тумбочка есть. Там, ну, пока так бардак. Тут убираю, но уже порядок. Еще нужно для ниток сделать. Тоже как-то видео сниму. Ну все, вот такой вот у меня получился стол. Надеюсь, будет на нем удобно вырезать, лекала делать. Ну, все, спасибо за просмотр.